Реплика по делу, скульптора по телу. Привет! Сегодня мы будем уменьшать кашель. Скажи. Перед Новым годом за 2 недели я подстыла, и у меня был ларингит. 4 дня без голоса абсолютно, потом длительный кашель. И до сих пор остаточный кашель присутствует. То есть он меня мучает уже 3 недели, этот кашель. Кашель исходит из горла, не из легких, не из бронхов, вот из области шеи и горла. Он имеет, я так понимаю, аллергическую природу, да? Ну, скорее всего, да, скорее всего аллергический характер, потому что у нас весной уже так было, мы делали, и мне помогло. Да, делал массаж весной, работаем по краю КСМ, короткими штрихами, такими коротышами. Оксана, создается впечатление перерастяжения кожи? Ну, перерастяжения нет, я чувствую нажатие просто. Нажатие, а сам штрих чувствуешь? Да, как будто подтягивает чуть-чуть, но боли никакой не чувствую. А это прием стабильного кругового растирания. Я надавливаю также пальцами, 2 руками работаю под всей нижней челюсти. Можно делать достаточно глубоко, но тогда предлагаю одной рукой делать. Так. А второй фиксировать, да? Вторая у меня, в принципе, просто, да, я фиксирую больше голову на случай, если так пойдет. Если лимфоузел, не давим на него. У нас пальцев много, и в каждый момент выбираете давление именно тем пальцем, который не попадает в данный момент на лимфоузел. В прошлый раз, соответственно, когда мы делали 10 минут, у нас сеанс длился. В принципе, хватило 10 минут, и кашель прошел. Насколько это? Ну, вообще прошел. Ну, вот по сей день, да. Вот как я заболела, и я сейчас это... Это с какого получается? Это где-то мы делали, по-моему, мы делали, наверное, где-то в мае. То есть вот с мая по январь? январь? В начале мая, да. Ну, так, сейчас. Провокация пошла. Аллергенный компонент он все равно, скорее всего, есть. Так как и при любом бронхите хроническом, астме.